Смотрите, дальше буду показывать. Я подготовился. Blizzard 3 в одном. У него в принципе 3. То есть 2 куртки и штаны. Но штаны, если я показывал Necessity, да, такой пуховый, то вот эти штаны, они отдыхают. Если то возьмем условно там 30 градусов легко с термобельем, то здесь, чтобы 30 градусов, нужно еще вот такие поддеть штанишки. Вот. Смотрите, по размеру этих штанов. Вот на мне 2XL, все ношу XL. 2XL мне лучше. XL прям будет расплющивать меня. Хотя надевается. Смотрите, у кого-то может быть это седалище поменьше. Здесь XL, но здесь поменьше, чем у меня. Можете XL взять. Я их надел, чтобы иметь возможность сейчас показать вам. И сам не знаю, влезут туда, не влезут, как это будет. XL Blizzard. Вставляем эти штаны, и тогда они по теплу с Necessity коллерируются как-то, да, это слово никогда не уговариваю, всегда люблю применять. Вот. Тогда диапазон у него расширяется. Можно, когда тепло, выехать в одних штанах, там, в каких-то подштанниках. Можно, когда холодно, но уже надо докупить эти. 12 тоже тысяч рублей, 11 900, что ли. Тут, в общем, по бюджету. Может быть, 4 доплатить и сразу просто купить Necessity. А по 3 в одном, там еще 4 в одном есть, знаете, да, еще дешевле, 38 стоит. То есть тут, кстати, его тоже можно сказать. Смотрите, легко наделось. Чувствую себя как в штанах Necessity. Думаю, и сапоги также скотчат. Здесь молнии есть. Расстегиваются. Вот эти пробуем засунуть вовнутрь. Легко. Эти сверху. Отличный вариант, кстати. Только он будет дороже. Если у вас на более легкие погоды уже есть что-то свое, а нужно именно прямо теплое, тогда выберите один Necessity, этого будет достаточно. Если нет ни того, ни другого, ни третьего, то вот такой комплект, ну, говорю, по цене будет, блин, ну сейчас хорошо, сейчас прям вообще огонь. Смотрите, собственная куртка от Blizzard, ее можем надеть, когда более-менее тепло. Ну, это вот в таком, вместе с этой, это минус 5, минус 10, как я считаю, как имхо там, мое личное, да. Но раз мы штаны поддели, бист, да, давайте куртку бист наденем сюда же. Можно вместо нее, можно вместе. Я уверен, что все влезет. Что все влезет сейчас. Можно вообще без двух курток. Одну вот эту. Это вот дает преимущество послойности. Понимаете, когда вы можете регулировать каждые 5 градусов там температуры снимать. Сама по себе она, ну не сказать, она утепленная, но не сказать, что теплая. Вот вместе с комплектом бист, это примерно температуры. Этот костюм залазит на территорию Necessity. Но помните, если бист надеть еще под Necessity, там просто только Якутия. Может, у нас таких уже нет. Тогда можно, смотря где какие температуры. Все вполне себе. Может быть, где-то чуть-чуть давит. Хочется, может быть, 2XL, но это потому что все-таки капуста. Но умнется, разомнется. Может быть, вы чуть меньше выбираете XL. Чуть-чуть. Бывают половинчатые размеры. Ну, в общем, 100 килограмм 180 это XL. 90 это Элька. А вот если 95-97, вам будет вообще отлично. Вот. Это Blizzard. Тоже мембрана, тоже не продувается. Но как-то все потоньше. Вот. Necessity, наверное, и верх такой потверже чуть-чуть может быть. Ну, костюм красивый. Так что тоже имеет место быть.